Привет всем! Вот, допустим, вы разожгли костер, погрелись, приготовили похавать. Теперь вам пора уходить. Что делать? Нельзя оставлять костер тлеющим, чтобы что-то горело, дымелось. Надо его полностью засыпать. Значит, берем, снимаем весь дерн, обычную палку с костра, снимаем мох, потом добираемся до песка. Здесь почвы немного, в основном песок. И вот этим песком засыпаете полностью засыпаете костер, чтобы не было доступа кислорода. Костер не может гореть и тлеть, если нету воздуха. Вот так это делается. Потому что если у вас нету воды, допустим, чтобы его залить, ну вода может испариться, а песок не испарится. По крайней мере, вот так берете просто палку, раскапываете. И засыпаете полностью его, чтобы ничего не дымелось. Такую горку из песка. Когда лес не загорится, и у вас не будет проблем. И экологию не нарушите. А то вы пришли пожарить колбасу, а спалили, допустим, 5 гектаров леса. Ну блин, кому это надо? Зачем такое делать? Потому что можно было столько досок напилить, мебели наделать из этой древесины. Так что лучше всего этого избежать. А для этого вы берете, просто все засыпаете. Видите, уже ничего не дымится. Засыпать надо полностью. Все. Потому что вы уйдете, неизвестно. Может ветер поднимется, может еще что-то. И угли могут разлететься по округе, а листья видите сколько сухих. Так что гореть тут есть чему. Поэтому вот так вот все засыпаете. Видите, нету дыма. Костер не может гореть, тлеть без кислорода. Засыпали. И вы красавчики. Потому что вы уберегли себя от проблем, ненужных штрафов, расходов. И природу окружающую, флору и фауну сохранили. Вот так вот засыпали экологически чисто. Захоронили свой костер. Просто палкой вот так вот ковыряете, ковыряете. Видите. Неважно здесь будет почва или песок. Какая разница? Главное, что грунт. Грунтом засыпали. Вот так. Все плотно. Такую горочку сделали. И вот так утилизировали костер. Сделали безопасно. Это база сталкеров здесь. Ну что ж, мы продолжаем наше путешествие. Всем пока!